Дмитро Вікторович дуже харизматична людина. Вже з першої хвилини нашого знайомства ми розмовляли легко і невимушено. Добрі очі та щира посмішка підкорюють. Справжній військовий суворий і водночас викликає довіру. Надійний, справжній командир. Народився Дмитро Сініцин у Севастополі. Дитинство, юність і як у кожного молодого хлопця, служба в армії. Родився я в місті Севастополі. Вчився во второї школі, в 23 й школі. Після учобу. призвали в армию это был 1986 год служил в среднеазиатском военном округе в турково начал служить с, с рядового со стрелка уволился в запас младшим сержантом придя домой ну, город морской и как-то Рішив одразу, що пойду служити далі. Перше місце служби Дмитра Вікторовича, – перша бригада ракетних катерів. Однак його душа бажала іншого. Батько служив у повітряно-десантних військах. І щоб не порушувати родинну традицію, Дмитро Синіцин іде на службу до морської піхоти у десантно-штурмовий батальйон. У десантно штурмовому батальйоні був на должності командира взводу, інструктора парашютно десантної служби. Розпад Радянського Союзу Бремні 90-ті розподіл флоту Дмитро Вікторович довго не вагався. У 1995 році він розпочав свою службу у морській піхоті Незалежної України. Теж на різних починаючи починає командира заводу, старшини роти потім перейшов служити. В СВМІ. В Нахимовском училище был на должности начальника склада вооружения, старшины колледжа первого состава колледжа старшина рота был. Затем это самый, перешел служить в воинскую войск, часть А0235. В этой части был на разных должностях от командира взвода до головного старшины части. За 10 років служби у штабі військово-морських сил Збройних сил України відбулося багато цікавого. Ходили на кораблях в походи, брали участь у різноманітних навчаннях. Майже весь час на полігонах. Вся життя воєнна пройшла каріс на одному диханні. выполняли это разные, разные задачи, и оно все воспринималось так, как оно есть на самом деле. Вне зависимости, куда там в Грузию ходили, либо э, учение здесь, оно все происходило до того, все так вот, Вы смотришь вот назад уже, знаешь, что уже увольняется в запас, и вот честно говорю, вспомнить можно все и много чего. Но рассказать тяжело просто что-либо, что либо какой то либо момент. Все было интересно, и все было довольно как на одном дыхании, как, будто это моя семья была, вот эти все там, 25 лет, как будто это моя семья была, я с ней просто жил. За руки своей службы Дмитро Викторович отримав не одну нагороду. Найценнейшая для него – от министра обороны Украины. Для меня сама была ценная награда от министра обороны. К ней шел довольно, так, видимо, долго, старался выполнять свой воинский долг, учился, учил людей. Видимо, за это ее и дали. Еще ней нагородой и, мабуть, найголовнішою у жизни Дмитра Викторовича є родина – дружина Людмила, дорослый сын и маленька Александра. Я служил в штабе, это было в 2005 году. Познакомились, ну, случайно абсолютно в госпитале я тогда заболел там, там пропал голос и при помощи жестов познакомились тогда разговаривать вообще не мог. Коли кохаєш слова не потрібні, при все говорять їх очі. Дмитро Вікторович та Людмила разом вже 8 років. Чудова, дружня родина. Чоловік, військовослужбовець і дружина також у погонах. Спільна справа, спільне дозвілля. Усе разом у нас жінки, в і, скажімо так, даже, ж вірні жон воєнаслужащих. Така судьба. Якщо ти любиш чоловіка, значить треба всі тягати, радості і невзгодність. Ті всі в місті. Виспитувати ребенка і ждать мужа, і тоже так же точно ходіти на службу. Ну, жись така. На моє прохання Людмила згадує їх першу зустріч із Дмитром Вікторовичем, і в цю ж мить у неї загоряються очі. Які емоції вона пережила в той яскравий у її житті момент? Ну не знаю. Ну, наверное, что-то пробежало между нами. Если мы сейчас вместе, уже и ребенок, и семья уже создалась крепкая. Он для меня как бы и муж, и я сама Черкасской области, у меня здесь никого нету, поэтому он для меня и муж, и, скажем, и папа, и мама, и брат, он мне во всем помогает. И даже там какие-то проблемы на работе, он мне все советует, потому что с большим своим опытом службы, он мне все помогает, все советы, все там, сделай так, сделай так, как лучше сделать, все говорит. Я прислушиваюсь к нему, и вот так вот. Живемо все добре. Головний старшина комендатури охорони та обслуговування командування військово-морських сил Збройних сил України, старший прапорчик Дмитро Сініцин, заслужено користується повагою у особового складу. Він ніколи не відмовить у допомозі, добре знає своїх підлеглих та переймається їхніми проблемами. 25 років служби і ні крапли не жалю, адже бути військовим це і є його вибір на все життя. Я не жалію ні одного шагу назад. И даже, допустим, закрывая глаза, я все равно чувствую себя до сих пор еще в строю военном. И то, что я ухожу, это для меня, конечно, как-то... Я даже ну, как, не представляю себя, пока есть на гражданке. Знаю, что, что остаются молодые, сильные, перспективные ребята, и им не что, чтобы они исполняли свой долг перед Родиной. Так же, как, допустим, Мои родители исполняли, как я исполнял его, и как будут исполнять намного лучше, я думаю, больше научатся и больше узнают. И чтобы не пришлось им в тяжелую минуту забывать о подчиненных своих, о том, о том что они командиры их, о том, что надо заботиться о личном составе, спросить э, их нужды увидеть их, помочь им в тяжелом моменте, помочь им встать на ноги и для молодых, и для, допустим, призов, кто старше, чтобы они жили одной семьей, добиваться этого и сплачивать свой коллектив. И тогда намного будет легче и проще им в любых условиях, в тех, в которых условиях побывал в свое время я, мои наставники побывали. Вот, допустим, если взять, вот, как вот на фотографии здесь, что переходы с людьми были на, не на 1 километр, не на 2, на 150, 300, на 400 километров переходы были. И что там э, зависело от каждого, выполнения исполнения там любой задачи. Э, знали тогда, что если боец, радист устанет, уронит станцию, значит, его нужно поддержать, его нужно больше дать не забирать Допустимо, того самого бойця, коли йде дощ, тут саме плажників, же самый кусок хліба. Для колег Дмитро Вікторович, взірець військовослужбовця, з таким безцінним досвідом йому б служити ще і служити. Однак час іде і треба давати дорогу молодшим. Моя служба з лейтенантських погон почалась совместно з Дмитриєм э, Я тоді був начальником служби РАО. Соответственно, Дмитрий еще выполнил обовязки начальника службы склада РАУ. Вот, поэтому все время нелегкой лейтенантской службы, естественно, как бы все парады, которые надавали как бы, старшие как бы, товарищи по службе, это был, естественно, товарищ Синицын, который всегда приходил мне на помощь, всегда выручал, помогал, подсказывал, учил, потому что такой бесценный опыт, который у него сейчас есть за плечами, это на данном этапе даже в нашей части это единица людей, это реально единица. И очень жаль, конечно, мне очень жаль до глубины дыши, что он сейчас покидает наш строй. Но как бы мы хорошо людей с ними. Не не прощаемся, мы говорим до свидания. Поэтому в скором времени мы увидим его в своем же старю. ну пусть будет даже уже в роли пенсионера гражданской особы, но который будет тоже продолжать служение Родине, выполнять свои обязанности на отлично, у которого можно поучиться. Таких людей просто нельзя, нельзя с ними прощаться. Им надо дорожить, беречь. Дмитрий Витальевич, я желаю крепкого здоровья, он знает, что есть люди, которые всегда придут ему на помощь в любой ситуации, ему его семье всегда поддержат, помогут, поэтому только наилучшие пожелания. Ну и честно, как бы как, сжал все в сердце, будем провожаем его на пенсию, но. Ну. Це заслужена пенсія, дійсно, він того стоїть. Попереду у Дмитра Вікторовича цивільне життя, та покидати рідне місце служби він не збирається цивільним так цивільним. Однак в цій же частині продовжувати працювати з молоддю, передавати їм свій величезний безцінний досвід. Адже колишніх військових не буває цей вибір. Дмитро Сініцин 25 років тому зробив на все життя.